время на любом набегу или извините, текст не смог выучить. Ты предал за родину за сгущенком ваки. Апокалипсис в этом битве аддитатор. Я стреляю тебя, скажут, пока крыс отправляйся гением в Крым. Я пойду вместе тебя с твоим миром. Мнимым рэпом на британский флаг назовут меня Иосиф Сталин. Тема эпохи войны. Представим, что мы с тобой враги. 45-й год. Ты, стоя на коленях, сосал у немца за кусок хлеба и сигарету. Режу тебя, как Адольфа Красная Армия. Мне снится. Я иду в атаку, твой труп найдут в заброшенных бараках. Пули летят над головой, мы ранены. Кровь текет из раны, как во мне рана. Крыса ранила меня, фашист ебаный. Поджигал города, слышно, далеко уйдет Алим. О, мистер Фрим, не хватит обидевших, чтоб ты родился пидором. Под нами Берлин, заслуга моего деда. Он шел вперед, не видя хлеба, увидя твое небо под немецким шлемом. Я сожру тебя, как Ганнибал в 45-м. Последний бой в моей истории. Граната вытащила чипу. И атака уйдет тебя и убьет снайперское поле Е. Извините, что-то зачел плохо, короче. Жду вашего решения. Лимп, привет. С вами мистер Фримен, АК Алим. Е. Пока. Да, все. Ты же снимаешь? Да, давай. Сюда иди. Слышь? Вот сюда иди. Да нормально, давай. Идиот. Буду трахать детей, будто я иудей. На твоей спине построю целый мир, в котором не будет места таким, как ты. Там будет лишь боль, будет лишь вонь, будет лишь мара, сука и хлам. Посмотри на меня, я морально упал. Мне не нужен урок, я все правильно сам. Я на новой точке написал новые строчки, new plan. Новые тёлки прямо вам раздвигают ноги, как Ван Дам. Я делаю кэш, мне нужен трэш. Это успех, с ней запасом уверен. Нахуй во всех я себя сотворил, просто забрав свою долю на мир. Не ищи меня в огне, того, кто был уже там мне. Я наконец нашел себя, просто позабыв тебя. Аузел. Заявка на батл Олимп. Толпы недо-реперков идут на батл, словно видят шанс тут. Но я впитал десятки фолл, сотни стилей, как Шэнь Цунг. И я пришел на этот батл, чисто чтобы потешить свое эго, это правда не прикол. Но читать квадраты в кругу — это реально моветон. Тут так не принято. Ёб твою мать, тут так не принято. Ваши тихтах так темно, это, блядь, хроники Риддика. И зачитай даже десятки колких панчей, с читкой долбоеба ты будешь послан за шей. Я за полгода достиг того, что ты за сотню вряд ли сможешь. Вы все не в Минозе вызывайте скорую помощь. Меня никак не задевает эта ваша хуйня, ведь я тут бэтлюсь не с вами, а с собой с вчерашнего дня. Хочешь в тиктах казаться гэнгста, но сладкий, как сахар? Твои пацаны с района ласково называют тебя коксакер. Твоя тёлка сняла с тебя штаны и видела, как твой падает росток, но я настолько ненавижу забывчивых долбоёбов, что я насрал на твой листок. Ты с битвы слился, я на битву ложусь. Я будто призрак из битвы учусь. Ты меня не знаешь, я тут будто Линда, но в вашем лимбе я станцую лимбо. Раунд. Айом. Это Тимми Картер специально для батла лимб. Скажите, кто, если не я? Ворвался в игру, это Battle Limp, и я не святой, но над головой ним. Ради этого зрелищ люди выстоят в очередь, они отец рэп игры, ну как минимум, очень коль заявку рассмотрят, наведу смуту. Скажите, кто выдержится 40 минут, пригласите меня, мне послышится плач, заплевых МС и Тима словно палач. Грайм будто молот по твоей голове, сделаю все, чтоб остаться в игре, стать лимбо отцом, а не ковшиться на дне. Это словно судьба, предрешено мне, по колено в крови, оппонента в говне, не позволим же им умереть в тишине. Не позволим им умереть в тишине. Оппонентов горе, мы как Хан, как Амир. В планах лимбаттл, затем целый мир. Пришел потрошить, как маньяк, как вампир. Никто не остановит демонический пир. Пригласите меня, пусть и боем мне жить. Это будет пожар, который не потушить. Но довольно слов, пришло время решить, достоин ли я этот бой посетить. Пау. Специально для видео рэп-баттл Латвисла. Тема мой хип-хоп. Это яу. Я выменю бабок, сэр Гордон, подведу тебя к этому. Бен Ладен, зарубай его с трюхой. Боб Марли, возьму этот батл, силы и вайнс.
стихами, патчами, рифы качая, слагаем словами, играем подачи. Истерично читаем, питаем устачи, мы строим скачки на этом гребаном ранчо. Яу, читаем печали, читаем врачами, катаем каталку по улице Станчик. Кому хип-хоп, а в колонке, кому арчес, все стар, но не пищеный панч. А значит, все идет как надо, это мир хип-хапа, предупреждение Минздрава. А? Ра-та-та-та-та, речи нальется тут справа. Мой хип-хоп, это андерграунд на районах. Мой хип-хоп, это мясо в макаронах. Мой хип-хоп, это очередь снаряда. Четкий си за правду, это андер. Мой хип-хоп, для курящего сигара. Мой хип-хоп, чтобы руки тут качали. Мой хип-хоп, он пропитан бодрым хапом. Мой хип-хоп, чтобы выиграть этот батл. А мой хип-хоп, это андерграунд на районах. Мой хип-хоп, это мясо в макаронах. Мой хип-хоп, это очередь снаряда. Четкий стиль за правду, это андер. Мой хип-хоп, для курящего сигара. Мой хип-хоп, чтобы руки тут качали. Мой хип-хоп, он пропитан бодрым хапом. Мой хип-хоп, чтобы взять этот батл. Пау-пау. Вы удивились специально для Лимбаду. Не выкупай этих хастеров, что панчат на бетле. Они вызывают уныние, от которого не помогут таблетки, называя меня Старкер. Ты в герметичной клетке. Воды не надо заливать, мои слова внесут лепту. Ты пролетаешь, истребитель, снова мимо награды. И сколько бы ни дергался Ди Каприо, не слышно канонады. Поражение в битве, не поражение в войне. Но для тебя с твоей мамашей поражение вдвойне. Размещаю три точки, соединяя их панчами. Старушки теребят платочки, члены массируют мальчики. Я приглашаю их зайти, за вход заплатит мне стольник. Они проходят и расщепляются, бермудский треугольник. Ты живешь по закону, по логике плацкарта. Тебе снизу удобнее, пиздишь о бабках на счетах, но живешь в батином доме. Я Кола, ты Ментос, но не ебаться, панчлайнер. Ты боишься конца, но мой станет смертельным, зову его дедлайном. Так подзатянем пояса и будем жить по одному времени, но это не изменит голоса в голове, что мы из разного племени, уверенные. Всем привет, меня зовут Кай, и это видео заявка на Limp Battle. Я вызываю шок, ты слышишь этот шок, подзначишь, что ты зритель шоу, прошел свой путь, зря вышел на рожон. Порошок ума лишенного сотруя, не мажор, чтоб подкупать народ, микро плюет, микро ты пробка. Это порог, пропасть, водка твой порог, олох, я будто библиотекарь, расставляю всех по полкам, на меня тявкать не стоит, видать ты молодой, мало то не на деле ноль стонешь, тебе ведь не сюда, сори, Limp нахуй. Я услышу, пидрила. Я видел, как твоя мамка из пизды бабки шаурму крутила, потом отца кормила, когда ноги брила. За столом твоей суки сказала утопить котят, и она детей топила, трупы в контейнерах хранила и кровью посуду мыла. Со словами на устах дебил купил бы мыло, а то заебалась. Хожу, будто болею краснуха, горячий чай по вечерам разбавляю, менструха, сидя на кухне, как шок в перископе размышляю. Эх, тяжело же быть шлюхой. И тут бах! Мы залетаем к тебе на хату, битый в сопли с порога, глок в рот твоему деду, разлетелась пенсия нахуй. Выбежали дети из-за угла моих, топчем и топчем, топчем и топчем, топчем и топчем, сука, топчем и топчем. Уж заебали эти дети. Подумали, закончилось шоу, и мы подходим. Заявка на Limp Battle, СПБ, Янглу. Заява на батл, а не ментуру. Хочешь сразиться, пройди процедуру. Рифмуй, заострить за нашу культуру. Разберу этих МС, показав натуру. Заставлю смеяться над твоей субкультурой. Только не ной, что задел твое чувство. Любишь читать? Это кощунство. Убегай, писать, сочинять. Все бесполезно, не пройти тебе дальше, чем этот отбор. Тебе здесь не место, думаешь, имеешь здесь вес. Но это я твой груз, здесь лучше сибись подальше отсюда. И забирай всю свою тусу, заряжай флоу, вот эту стрелу упорю. Твои суки паникуют, а зовут ментов. Ты ебал твой район, этот ёбаный слоу, который ты зовешь рэпом, после нахуй с ног. Ваши МС, это всего лишь горе клоуны. Чтоб разъебать мне не нужен допинг, считаешь иначе, давай на батл, хоуми. Малов Алексей, HSTS.
Батл площадка лимп, но у вас хаос, словно лимба. Видно, вы решили сделать ее лучше клин клином. На хуевую запись взять слабых МС. Организатор, прости, но ракурс хуйня. Надеюсь, понял меня, думаю, ясен намек. Место для камеры можно было найти получше. А вот место, где взять хороших МС, это вопрос. Ты этот понял прикол? Устроил отбор, свою турнирную таблицу. Но на то, как будут жопу долбиться рыцари фристайла и писари с листами, смотреть вряд ли интересно будет. Видишь, что-то не попал, мне просто все скатилось, пизду. И но тут я выплываю, плавно погашу вашу звезду. Стану с любым ублюдком пару, я не пацану. Ведь я его так перечитаю, растопчу его крю. Те, кто слагали о себе легенды, видели весь мир под ногами. От меня пали на батле, плакали, рвали свои листы. Их намерения были безумно просты. Они хотели хайпа, жадные свиньи. Я их порвал, словно чайный хайд. Я будто бога войны сын. И ты, тот, кто смотрит эту заявку, зайдя на эту плимбо, поймешь, что хочешь добавки, еще моего варева, а то, что у них не модно, как Лёш. Клише на клише, с ними все ясно. HSTS, мы забиты под завязку. Я Алексей Молов, это мой на вас пастырь. Пластырь понадобится каждому второму, кто в батле со мной, кто в батле по приколу. Я залечу турнир, но не за призом. Приломлю панчи врагов словно призму. Ну а пока все, Молов и HSTS, семья, мы залетим на лимп, и я стану финалистом, бич. Всем привет, это Стайлер, заявка на лимп батл. Панчем не запачканный, тут Стайлер, ты заплачь. Парень таких, как ты, рвет пачками. Заставить тебя начать гореть, ты чайник косящий под окси. Словарным потоком поносишь твой рэп коррозии. Я пародия, я чтоб слить тебя, мне хватит пары деяний. Смени под одеяльник, тебя поразил я. С тобой в паре дьявола, ты паразит. Явно теперь палитишь яму, ты мой фанатик ярый. Из ушей пару тебя, пяу! Лимп. Заявка на лимп, ирландец. Заявка на батл, чем удивить, правда, завоевать свой титул и не свернуть обратно. Ступил на скользкую дорожку, на глиняных ногах колосс. Не окажусь я злобной простушкой, революции ногой матрос. Взрастую я флоу, по борту фушу фотовство. Мой путь в Асгард Пифлёс, это радужный мост, ориентация моих оппонентов рассветка. Мой батл каждого разложит компост, архитектор всем расценкам. Автопортреты лепят метка, драндулеты по проспектам лопну, эти шпингалеты. От повесток кабинета, сбой системы, посоветую избежать мне тут подмены. Постановки все прикни, приоритетов. Я словно декабрист, снимаю оковы с крестьянина. В истории Завика впервые котомка убила хозяина. Батл рэп и символизм расист. Становится не ти компромисс, тут только черные текста уважения. Мой мысль гибка антагонист поколения. Планец на батле и температура максимум. Все словно сучки текут и докажу каждому. Меня сложно скосить, он сука пойман. Но налетев на меня как коса на камень, каждый баран по рогам получит болтами. Будет унижен, сломан, раздавлен. Но как клим готовы к тому, чего не ожидали. Выродок HSTS, диванные войска, заявка на лимп батл. Всех МС на колени, да так ты изи, слышу бам-бам-бам, да я бамбл-бизи, в этой рэп трясине ты увяз по поиска, главная шлюха всех батл по поек, читаешь не бит и панч не о том, думаешь, что жутко будет рим толпой, но слышь-ка, парень, съебись-ка, парень, ты не Джимми Карт, ты Димка Ларри, забудь все, что было, ты грамми челюсть, нищий быдло, тебя разъебу по любой бит-лобби, твой потолок рифмовать на говно, достучаться до небес, тебе не с руки, тебе батят мастер рэп, с приветом МС, я апостол грамма, ты просто байтер, тут я лучше в мире, съебись-ка, нахер, расстреляю на повал, все твои мечты, все на то, что упавало, возвращаю порнохаб по любой BPM, ведь мой сладенький хер для тебя, хэппи-энд, да, раскрой мне глаза, что в середине этого проекта, ведь батл-культура шагает назад, когда все твои батлы примерно это сквирт, сквирт, сквирт шампанского в лицо, сквирт, сквирт, сквирт шампанского в лицо, ты не можешь попадать, тебе надо стараться, чтобы закончить этот бэт-трип, ты не можешь по-другому нормально мацать, на ласково зовут тебя сквиртонит, пау, раунд, бич. Начну с факта обо мне, дабы быть тут сразу честным, ни одного трека в сети нет, зато десятки батл-текстов, и пускай на оффлайн-батлах я пока что полный ноль, весник текстовой закалки готов пустить вас на убой. Уже слышу крики мамкиных тут батлеров ноунейма. Как можно проебать тому, за чьей спиной нет микстейпа? Не можешь попасть в бит, а как ты можешь попасть дальше? Мое оружие — это текст, а не набор слов с крутой подачей. Все здесь пришли за победой, всем нужен ваш главный приз. Один лишь вывод у меня вдруг в головешке завис, и сидение нахуй не надо. Я могу сразу сказать, я пришел не ради выигрыша, а чтобы просто побеждать. Пускай я темная лошадка, но как оппонент неудобен, ты не знаешь, чего ждать. Так жди тотального разъеба, попадя со мной в пару, приготовься сразу слиться, зацепи меня больнее, зная лишь мою страницу. Знаешь, я несу целую культуру и слышу голос вдали, там слава кричит, да здравствуй, текстовики, и тут его пиздят хачи, ну как пиздят, почти, он предпочел извиниться, чем как Мэтт съебаться в ночи. Так и я извинюсь, что сдал заявку чуть позже. Прошу простить и понять, и принять, если можно. И пускай эта заявка тянет только на слив. Дальше будет только лучше, это первый мой лимб. Заявка на лимб батл.
В моих панчах много боли и безумия. Разрушу на корню строй любого улья, такой же опасный, как жерло Везувия. Во мне не один человек, а целая центурия. Пули долетают раньше заданного срока, а панчи режут, будто бы ебаная осока. Ты желанная особо, да ты желанная в задницу. Все стреляют из пистолетов, пока я заряжаю гаубицу. Лим в круге ада. Круги хуёвых оппонентов пройду легко, это Дантес Инферно. И чтоб предугадать, кто победит, не надо кидать монету. Нету определенного ветра разъебывать кредо. Внесу свою лепту, подожгу каждый боребух. Неглух, и поэтому чувствую пис каждой крысы, которая презентует официально очередной свой бисер-бисер. Собирал в детстве, это были фекалии. Теперь ты собираешь для себя анальные шарики, варики. Победить меня сводятся к сотым. Кровью и потом защитить этот рэп готэм. Распиздить всех мудаков, ты к этому не готов. Очередной жалкий МС на меня будет нести пургу, но сам-то балагур. Балрог Бурс, твой зацепит своим хлыстом. Если копнешь поглубже, окажешься на дне морском своем. Ведь текст полон воды и льется, как сквирт с пизды лады. Я понял всю про вас правду, Иисусов, но уточню. Вы берете свою воду и превращаете в мочу. Не старался над заявкой, но еблюсь и удивлюсь чужбиной. Ты придешь туда с повинной, ведь с отчаяния отсосал за панчи каждому однополчанину. Кругом одни баттеры и рэперы из падиков, ждущие как Хатика, когда кто-нибудь поделится фантиком, на котором хоть пару строк. Скажи, зачем быть такой гнидой, Гастон? Но своим поносом сам себя облей, ведь на любом батле разнесет тебя еврей. Дикий зверь, верь, не верь, корифей, в своем деле не потей, не робей. Полезай на качели, тебя ебут, сочельник. Принял на лицо без отречения, раскрашу ебало я, батти чели. Пришел на лимб, это не значит, что кочевник. Без денег и скилла нечего делать на батле топовом. На лимбе можно, даже если скилл короля голова. Каждого расплавлю, ведь вы солдаты из олова. Голова у любого упадет со скалы, ведь я избранный спартанец, а не вы. Раунд!